Ну а пока Россия, вероятнее всего, готовится проверить на прочность Североатлантический альянс, в Москве беспилотник врезался в жилой дом на улице Мосфильмовской. Мосфильмовская, Да, Мосфильмовская. Мосфильмовская, да. Сообщил об этом мэр города Собянин, выбила стены трех комнат одной из квартир, пострадавших нет. Это первый случай за долгое время, когда беспилотник долетел до Москвы. Обычно их сбивают на подлете к российской столице. Пишут, что это произошло в 6 километрах от Кремля. Нет, это не в 6 километров, чуть больше, может быть, от 8 до 11, я это так и не скажу. Для тех, которые не знают Москву, там и москвичи есть, которые не сильно это знают, но не суть. Тем более люди, которые, да, просто не были в Москве и не знают, объясню. Мосфильмовская – это дипломатическая улица. Это не только студия Мосфильм там находится. Это там все посольства, в том числе и болгарское, и румынское, и какие еще там, и сербское, и какое-то корейское или южное. Ну, там массу посольств. Это дипломатический квартал. То есть, если туда добрались, да, это пусть и не в 6, но все-таки в 6 километров, наверное, от Садового кольца, либо там от относительного центра Москвы, да. От самого Кремля пару-тройку километров больше, это уже не суть. Да, да, если туда дрон добрался, то по поводу ПВО Белокаменной, которые они всегда хвастались и думали, что это мы самые такие, мы вообще-то хотя бы здесь у нас безопасно, хотя бы мы здесь все обеспечиваем, но это далеко не так. Поэтому одну из наших московских квартир мы уже поменяли, конвертировали на другую, на болгарскую квартиру. Поэтому и вторую московскую квартиру, наверное, скоро с этим сделаем. Потому что, честно говоря, те, которые продолжают покупать недвижимости как раз именно в Москве, в Белокаменной, причем по эти, мягко говоря, оторванные от реальности цифромании там цен, ну, ребята, вы как-то не понимаете, куда дела идут. И вы не знаю, зачем это делаете. Может, у вас так много денег, что просто хочется просто так швырнуть их где-то как-то. Ну, ваше дело. Нет, понимаете, Россия будет пробовать НАТО на прочность, на зуб. Ну, не путинская Россия. Путин не посмеет. Не посмеет. Надо? Надо. Сделает? Не сделает. Найдет тысячи оправданий и объяснений, что нас обманули, нас надули, нас за нас водили, нас опять вообще-то как на кулачка там чего-то там. Ну, коротко говоря, все эти там термины, которые он несколько десятки раз искренне и лично признавался перед огромной аудиторией, что он такой умный, что его надули и надували 8 лет, а то и больше. Вот умничка, умничка, ничего не скажешь. Но самое главное, скажем так, качество Путина, я начинал подозревать, что он является любимчиками не только американцы, но и британцы будут его лелеять и сохранять и содержать, и будут консервировать его власть, и это то, что он слабак. Он слабак, поэтому если американцы это уже поняли, я думаю, что британцы тоже давно поняли. И хотя они делают вид, что они злейшие враги России, Кремлю и Путину, они никогда не доводят дело до конца, потому что другого такого, как Путина, удобного, я не знаю, каким микроскопом, какой дальнозорной трубы, какими кадровыми агентствами можно еще подыскать и найти. За Путиным за одним плечом подглядывает Караганов, за другим плечом подглядывает... Вы хотите сказать, что HR такого больше не найдут? Да, да, да. Тем временем Владимир Зеленский заявил, что украинские дроны могут появиться на параде 9 мая в Москве. Россия объявила парад 9 мая, но там не будет военной техники. Это будет впервые за многие годы, когда они не могут себе позволить присутствие вооружения на параде. Украинские дроны могут также пролететь на этом параде. Об этом сказал президент Украины на открытии 8-го саммита Европейского политического сообщества в Ереване. Уважаемый Пламен, ваш прогноз? Я думаю, что не будут никакие дроны. И парад пройдет спокойно. Ну, парадом это уже, знаете, как сложно уже назвать парадом. Значит, поймите, какая извращенная, мягко говоря, логика, человека-ненавистническая. Для того, чтобы техника не пострадала, потому что есть угроза этого самого, мы технику выкладывать на парад не будем. А войска не жалко, да? Солдатиков там, которые будут присутствовать и которые будут другую часть парада там маршировать, их не жалко. То есть
Людей не жалко, технику, железку жалко. Ой, как жалко. Что за логика? Вадим, по чесноку. После 3 сентября 2025 года я думаю, что при Путине лучше не делать больше никаких парадов. На фоне китайского парада, который мы видели, даже те, можно сказать, мощнейшие и лучшие парады, которые были в те времена до 24 февраля 2022 года, они уже никого не могут впечатлить, потому что фоном для всего этого будет именно китайский парад. Вот этот путинский парад до китайского парада даже близко подойти не может, и он будет смотреться мелко, невзрачно, неубедительно, и грустно, печально. Жалко будет это. Поэтому я на его месте вообще парад не проводил бы. А какой парад? Парад без техники, только солдатами, потому что, понимаете ли, что за глупость? Там дипломатический корпус, немножко уже специфический. Подождите, а как объяснить? Чем объяснить? Какие аргументы? Почему не проводить парад? Не знаю. Это у него умницы и умнички, там дорого оплачиваемые политтехнологи, они давным-давно доказали свое, скажем так, высшее качество, это я уже не иронизирую, они действительно готовы любое фекальное произведение в такой целлофанчик завернуть и сказать, что это конфетка Роше, Рафаэлу и всякое такое, и people будет хавать, они так качественно это делают, что они должны придумать, как сделать так, что величайший... Зачем нам парад победы, если мы уже победили? Вот, например, вот так. Не знаю. Как обосновать, я не знаю. Но знаю, что после парада, который мы видели в Китае, на котором он присутствовал, у него должно быть что-то очень неладное с головой, дополнительно помимо всего остального, что уже имеется в виду, чтобы сейчас попытаться делать какой-то недопарад, особенно в таком сценарии. Один раз уже достаточно качественно и смачно, мокро, можно сказать, опозорился, когда был этот ковидный парад, когда он принимал в этом внутреннем дворе под этим дождем вот эти там пару-тройку рот и все обмокшие, как курицы там. Вообще жалкое зрелище было. Либо делай что-то как надо, и так, чтобы впечатлить людей как. Или делай это хорошо, или вовсе этого не делай. Или вообще не занимайся. Чего позориться-то? А нет, саду-мазу какое-то, не знаю. Умственное в том числе. Федеральная служба охраны ФСУ с марта 26 года значительно усилила меры безопасности вокруг Путина из-за боязни заговора или попытки переворота. Следует из отчета одной из европейских разведок. Документ передал важным историям источник из правительства этой страны. Как следует из доклада, ФСУ значительно урезала список мест, которые может посещать Путин. Он перестал ездить в свои резиденции на Валдае в Подмосковье. Большую часть времени Путин проводит в бункерах, например, в Краснодарском крае. Его пресс-служба в это время публикует заготовленные заранее видеоматериалы. Посетители администрации президента обязали проходить 2 уровня проверки. Персоналу, который работает рядом с Путиным, запретили пользоваться мобильными телефонами с доступом в интернет, а также ездить на общественном транспорте. В домах поваров, фотографов и охранников установили системы видеонаблюдения. Полномочия ФСО тоже значительно выросли. Они начали проводить масштабные проверки с участием кинологов. Сотрудников службы выставили вдоль Москвы-реки для реагирования на возможные атаки беспилотников, отключение интернета. А в некоторых районах столицы тоже связывают с работой ФСО. Путин опасается не столько украинских атак, сколько заговора со стороны российских политических элит. В том числе он рассматривает вариант, что покушения могут совершить с помощью дронов. У кого-то слишком бурная фантазия или это действительно может быть на самом деле? Наверное, единственное, чем Путин занимался качественно и с толком за все эти четверть плюс века, как уже, это вопросами своей личной безопасности. Он кое-что в этом плане немножко профессионально смыслит, именно кое-что, потому что он персонально этим не занимался, он был просто там архиваром там, в каком-то архиве там, в Дрездене. Это все равно быть разведчиком в Тамбовской области, что называется. Но кое-что смыслить, и там, наверное, уже достаточно опытные специалисты. Я думаю, что все, что вы перечислили, это уже имеет место быть, плюс 3-е, 4-е, плюс неизвестно сколько еще. Потому что, с одной стороны, дронами, да, я все-таки думаю, что американцы не захотят ничего ему сделать. Я даже думаю, что и британцы, наверное,
ну, на такое не пойдут, потому что дрон туда не так попадет, и погибнут массу из этих первых лиц других стран и государств, которые там будут. И это будет уже дипломатически сильно не комильфо, сильно, очень сильно. Им такие усложнения тоже не нужны. Можно ли, чтобы Зеленский вообще-то лихо так наперекор всех остальных такое попробовал? Теоретически можно, но я думаю, что он тоже не совсем такой оторванный, потому что это эхо тоже и туда как-то придет, каким образом, как минимум из британцев. Поэтому я все равно считаю, что атака дронами как раз на параде Победы, там, где это самое, не будет. И если будет, то будут какие-то самодельцы, там, наверное, как в Иране есть партизанские отряды, оторванные от центрального руководства, которые фигачат, неважно, какие соглашения принимали там Галибаф с американцами, с пакистанцами, неважно с какими, они продолжают там москитным флотом кошмарить, мины закладывать, обстреливать и держать Урмузский пролив, скажем так, закрытым. Есть такие партизанствующие и крайне недовольные Путиным люди в районе Москвы, в том числе на уровне какой-то внутренней оппозиции, вот таким могли бы это сделать. Потому что такое FPV-дрон? Ну, покупаешь себе на Алиэкспресс, что называется, либо там на другие там площадки, либо просто покупаешь. И все остальное, интернет тебе в помощь, умельцы есть, которые могут легко рассказать, как, где, что, чего там присобачить, прицепить, и как с каким-то Старлинком хотя бы и на полчасика можно из Гвинеи-Бисау управлять вот этим дроном в Москве так, чтобы потом тебя не найти. Поэтому интернет не интернетом, но если там будет Старлинку наплевать на то, отключили вы мобильный там, интернет, другой проводной интернет, Старлинку наплевать. Если будут там 15-20 аппаратов Старлинка, они спокойно могут это сделать. И это, еще раз, это будет какой-то уровень запредельной самодеятельности. Но чтобы Зеленский, Британия или Америка захотели такое сделать, либо организовали, я в этом, честно говоря, не верю. Поэтому мне будет на этот парад Победы я, скажем так, посмотрю уже из любопытства по поводу именно этих деталей. Я не буду смотреть на технику, которой не будет. Я не буду смотреть на мальчиков, которые там будут маршировать. Я буду за них только переживать, если, не дай бог, что-то так. Потому что они там просто свое дело выполняют. Ну, а выступление Путина послушаете? Нет, я буду смотреть около него. То, что он расскажет и как он это расскажет, интересно только с диагностической точки зрения, в медицинском смысле этого слова. То есть там, наверное, будет видно уже то, что возраст 73 года, плюс, наверное, не только, кое-как берет уже и уже начинает выявляться. Невозможно все спрятать. Невозможно. То есть послушать в медицинско-диагностических целях я могу. Наверное, так и сделаю. Мне будет любопытно. А вот так, как раньше, посмотреть действительно на технику, на аппарат, на выучку, на так, шеренги там как идут, и на всякое такое, и на список гостей там со всего мира, которые действительно приезжали, выражали поддержку, которые действительно имели отношение к Второй мировой войне. Там вот эти ветераны, которые там в первые десятки после 2000 года все еще было там в некотором маленьком, но все-таки каком-то количестве. Сейчас это будет... Лучше не надо, но если он решил это делать, если хочешь опозориться, у нас в Болгарии есть пословица: никогда не поздно никогда не поздно покрыться позором. То есть ты можешь всю достойную жизнь жить и на старости лет насвинячить так, что потом это не отмыть. Но если так сильно хочется, а кто мы такие, чтобы ему запрещать? Роман Костенко, народный депутат Украины, секретарь Комитета Верховной Рады Украины по вопросам безопасности и обороны, заявляет о том, что Путин может применить ядерное оружие, поэтому Украина повысит готовность к применению со стороны России оружия массового поражения. По его словам, Россия уже задействовала все возможные виды вооружений против Украины, кроме ядерного, и потому могут использовать оружие массового поражения. Пламен, я уже не в первый раз замечаю, чем ближе 9 мая, тем острее политическая риторика. Вадим, ядерное оружие штука такая, что если она у тебя есть, ты не можешь угрожать этим ядерным оружием больше, чем от 1 до 3 раза. 3 даже это слишком много. То есть, если ты что-то такое сказал,
значит, ситуации и обстоятельства такие, что ты действительно без 5-12, и ты вот-вот применишь, и ты действительно применишь. Потому что угрожать – это девальвация вот этой угрозы. И люди уже перестают бояться. А вот эти угрозы и вообще-то напоминания об ядерном оружии – это уже 20 лет. А особенно активно последние 8-10 лет. Ну, мог бы, сделал бы. И для меня главный вопрос. Стратегическим, либо тактическим. Нет, не стратегическим. Значит, не значит тактическим. Тактический. Вы адрес не подскажете? Куда? Город-герой Киев? Нет. Мать городов русских? Да. Куда вы будете бить? Фронт? Чтобы там от 2 до 4 украинских солдат на линейный километр, а то иногда и на больше, там убить. Ради них там скопления войск уже нет. Скопления военной техники, личного состава нету. Сосредоточений нету, которое могло бы это оправдать. Если вы не будете бить на территории Украины, то куда будете бить? Может, Варшаву будете бить? Может, Берлин? Может, Брюссель? Может, Лондонград? Лондонград, так там все наши. А в Берлине тоже немало наших. А в Париже тоже немало наших. В Варшаве немного наших. А что там в Варшаве вообще делать? Наших по миру хватает, да. Вот, куда бить? Поэтому чего вообще-то шум и гам? Без испомизана вообще-то, что называется. Шумят и шумят. Это признак уже слабости. Это признак бессилия, если хотите. Я еще раз говорю, самое главное проблема, почему рейтинг Путина действительно идет вниз, почему народ действительно уже возрастает недовольством даже от самых что ни на есть ручных и ярых и накормленных пропутинцев раньше, потому что он слабак. Не просто потому, что всего остального нехорошего, а потому, что он слабак. И, очевидно, ни на ядерное оружие, ни на какой Прибалтике, ни на какие другие крутые меры, ни на какую мобилизацию, ни на какую мобилизационную экономику, ни на какие там оторвать связи, скажем так, от внешних контролирующих органов, которые контролируют российская политика и российская экономика. Он на это не пойдет от слова совсем и от другого слова никогда. Ни за что. Хорошо, Пламен, тогда скажите, пожалуйста, исходя из той ситуации геополитической, которую мы имеем на весну 2026 года, какие все же, на ваш взгляд, существуют наиболее вероятные сценарии развития событий в рамках российско-украинской войны? Для того, чтобы разрешить вот этот казус, Трамп должен либо разобраться, либо проиграть в Иране. И то, и другое одинаково вероятно. Наземная операция, скажем так, то покажет. Я продолжаю быть уверенным, что она будет. Если он ее затягивает, скорее всего, встреча с Си Цзиньпином в этом месяце не будет, либо она будет опять отсрочена, не знаю на когда, не знаю на сколько. Потому что без этой козырной карты под названием Иран Трампу не за что встречаться с Си Цзиньпином, потому что он будет в слабой позиции, а не с козырными картами. Так что для того, чтобы разрешился украино-российский конфликт, нужно, чтобы Лондон договорился с клубом триллионеров в Америке. Как они договорятся? Они, очевидно, уже договариваются, потому что с их точки зрения, что там происходит? Украина вооружается, Украина готовится. Если мы, скажем так, с этим вопросом не будем заниматься, то, очевидно, потихоньку, то есть, если Америка не будет заниматься этим процессом регулирования конфликта, этим процессом занимаются не Вышеградская четверка, а коалиция желающих во главе с Великобританией. И они могут довести вот эту ситуацию до своего положительного конца. Их, собственно, я как вижу их собственный положительный конец, чтобы с этими объединенными усилиями действительно вытолкать и, скажем так, освободить эти территории, нанести России военные поражения в многих участках фронта, может быть, и генерально по всему фронту. В результате чего можно, скорее всего, в рамках до 2029-30 годов, которые мы сейчас обсуждаем, в рамках этих пару-тройку лет, которые предстоят, может быть, даже захватит еще несколько кусков наподобие Курской области. Не глубоко, потому что глубоко это большая головная боль и не за что. А несколько таких кусков, чтобы они были такими кровоточащими, зудящими ранами для Кремля. И позор страшный для того, чтобы Кремль стал мягким, покладистым и удобным, если
Трамп с ними договорился на счет Анкориджа, тогда уже и представители коалиции желающих будут в состоянии вот этого Кремля, если все еще Путин там этим занимается, они смогут его тоже переметнуть и сказать, а ты сейчас будешь нас слушаться, и нам будешь давать эти свои недра. То, что ты обещал на Анкоридже, ты нам сейчас не просто обещаешь, а подпишешь. Вот тебе документы, и начинай подписывать. И тогда, и только тогда мы скажем украинским вооруженным силам, чтобы они освободили российскую территорию, вернулись на свои границы, и больше тебе туда не соваться, потому что не за что. И мы даже будем поддерживать тебя, потому что сейчас твой народ тебя возненавидит, будет презирать, будет пытаться там внутренняя вот эта твоя оппозиция с тобой расправиться, но мы с твоей внутренней оппозицией будем держать вещи под контролем. Ты будешь под постоянной угрозой этой так называемой своей внутренней оппозиции, потому что мы будем регулировать эти вопросы. И вот тебе длинная старость, если ты будешь выполнять и слушаться. И пока они готовят ему замену, они приготовят какой-то более ручной, более удобный, более настоящий, и они будут параллельно с этим истреблять вот эти ультрапатриотические или ультра, скажем так, радикальные типа Караганова, Медведева, Стрелкова и всех остальных и других подобных, то тогда уже установится какое-то динамическое равновесие. Если в России не произойдет, из Феникса не появятся большевики-ленинцы 21 века со Сталином версии 21 века, который превратит поражение в Первой мировой войне в гражданской войне, в результате которого появится такой огромный субъект под названием Советский Союз, к которому уже опять люди будут ориентироваться. Если большевики-ленинцы 21 века это не сделают, другого идеологического, политического и организационного и вообще концептуального ресурса или субъекта там найти невозможно. Вот эти торгаши, это выражаясь индийскими, скажем так, кастами, это вайши, это презренные торгаши. Это даже не брахманы, то бишь жрецы, а в Иране есть жрецы. Этих жрецов они там чтят. Это не кшатри, то бишь воины. Потому что это торгаши. Они боятся кшатриями, поэтому хороших военных генералов и стратегов они истребляют, либо держат в тюрьме, либо выгоняют в Африку. И это, естественно, не раджа, не каста раджа. Раджа – это царственное, это государственники. Царственников, государственников, воинов и даже брахманов в Кремле нет. Там одни вайши, презренные торгаши. Презренные торгаши сохранить вот это большое государство не в состоянии. Разве что единственное только под внешним управлением, которое их будет оборонять от народа своего. Вот такие они вот сейчас там. Так что Украина, кстати, написала о том, что надежды на мирное урегулирование, которые дважды возникали в прошлом году, окончательно сошли на нет. Переговорный процесс зашел в тупик, капитан очевидность, из-за разногласий по территориальным вопросам и ситуации вокруг Запорожской АЭС, а в политических кругах все чаще звучит мнение, что война может затянуться еще на 1, 2 или даже 3 года. Нет, я с последней частью не согласен. Территориальный вопрос уже почти безинтересен. Почему почти? Потому что вот эта часть Донбасса, вернее Донецкой области, которая там северная, которая Славянск, Краматорск, Дружковка, Левсика, Дружковка и так далее, она уже с точки зрения государственного строительства не жизнеспособна. Там людей нет, там действительно одна фортеция. Там... Да, это имеет значение для водяного узла, который должен водоснабжать там, города Донецк и других там частей там, Донецкой Народной Республики этого региона, но для государства Украины, либо для внешне управляемой Украины, там 95-й квартальный, это не имеет уже такого значения. Это имеет чисто репутационное, политическое, идеологическое и эмоциональное значение. Но фактическое значение, как население, как, например, индустрия, промышленность, стратегические ресурсы, всякое, это уже не имеет. Это уже не... Так что вот то, что нам рассказывают, что они уперлись именно в этих точках, это то, что сказано Зеленскому, так сказать, потому что это понятно для населения Украины. Для, скажем так, вот этих там, ну, турбопатриотов, там, сведомых, которые есть, это понятно. А де-факто, с точки зрения большой серьезной политики, это вопрос безинтересный. Безинтересный, потому что на случай, если они все-таки договорятся, доступ к этим недрам и Соледара,
и Донецка, и всех остальных будет предоставлен на все 100 именно этим большим внешним операторам. Как на территории России, так и на территории Украины, так и на территории любой другой, так и на территории Российской Арктики. Вот в чем дело. То есть пока этот вопрос не будет решен между двумя берегами Атлантики, между двумя столицами Манхэттен и Лондонской Сити, это будет именно так. Поэтому окончание войны я продолжаю видеть в второй половине 30-х годов 20 века, не раньше 34-35 годов. Кстати, последние оплаты и последние получения вот именно этих там Гриппенов и Рафалей, о которых мы начали наш сегодняшний разговор, они как раз приурочены на 8-10 лет. Сколько это 27 плюс 8? Ага, 27-й год, да? И 8. Ну, вот.